Представьте себе начало осени. Днем еще по-летнему тепло, даже жарко. Только вечера стали прохладнее. Сейчас день теплый, солнечный. Вы идете по неширокой проселочной дороге к лесу. Вот дорожка постепенно превращается в лесную тропинку. Она петляет между высокими соснами, стройными березками, гибкими, беспокойными осинами. Трава невысокая, кое-где лежат опавшие листочки, окрашенные осенью в красноватые и желтые тона. В лесу так тихо, каждый шаг далеко слышен. Но шорох листьев, негромкий треск веточек под ногой не нарушает лесное спокойствие и тишину. Летают птички. Вы слышите звуки их песенок. Где-то мелькнул беличий рыжий хвостик. Проскакал маленький зайчишка. Вы идете по лесной тропинке. Вам так хорошо и спокойно. Вдыхаете запах смолистых сосен. Их стволы такие шершавые, теплые. Кое-где поблескивают на солнце капли свежей смолы. Если постараться, то можно найти несколько спелых ягод земляники. Аккуратно, чтобы не раздавить, сорвите ягоды. Подержите их на ладони, вдыхая необыкновенный земляничный аромат. Ягоды такие сладкие, прохладные. Вкус спелой земляники напоминает вам о приятных событиях вашей жизни. А сколько в лесу грибов! Яркие шляпки подосиновиков видны издалека. Подберезовики и боровики лучше маскируются. Их замечаешь только когда подойдешь к ним достаточно близко. Сорвите самый красивый гриб. Вас охватывает чувство радости и гордости от удачной находки. Вы можете набрать целое лукошко грибов, а можете просто ими любоваться. Вдыхать ни с чем не сравнимый грибной запах. Рядом с вами куст дикой лесной смородины наклонил свои упругие ветки под тяжестью ягод. Попробуйте их яркий вкус с чуть заметной кислинкой. Так приятно гулять по лесу. Воздух такой чистый, свежий, что немного кружится голова. Дыхание глубокое. Вы медленно вдыхаете, медленно выдыхаете. На опушке леса еще много цветов. Это желтоглазые с длинными белыми ресничками ромашки, небесно-синие колокольчики. Когда они покачиваются от ветра, кажется, что они тихонько позванивают. И если прислушаться, можно различить красивую мелодию. Здесь еще много разных цветов. Можно нарвать букет и подарить дорогому для вас человеку. Или оставить себе, поставить в вазу.
и он долго еще будет напоминать вам о вашей лесной прогулке. Давайте развернемся и будем возвращаться по нашей тропинке обратно. По пути останавливаться там, где вам особенно понравилось. Попрощаться с лесными жителями. Погладить шершавые стволы сосен. Прижаться щекой к стволу березы. Сорвать горсть смородины. Медленно тропинка выводит вас в город. Вы можете вернуться обратно в лес, погулять там, когда захотите. Он всегда поможет вам отдохнуть и восстановить душевные силы, набраться уверенности в себе и в завтрашнем дне.